Всем привет! Приехали в гости к Елене. Строили печку 2,5 года назад. Сейчас мы узнаем, что Елена нам скажет про печку. Довольна она или нет. Здравствуйте, Елена, еще Добрый раз. день, Эрик. А, Печкой мы довольны. Печка нам нравится и по красоте, она хорошо в дом вписалась. Печка нам нравится, самое главное, по функционалу, потому что очень хорошая, очень теплая. Во-первых, она быстро у нас разгорается, вот, не коптит. Вот, у нас тут еще духовочка, можно готовить, кушать. Пользуетесь духовкой? Пользуемся, Готовите, да, да? запекаем мясо, Угу. пирог даже как-то пекла я уже в этой духовке. Вот, и самое главное, долго она держит тепло, практически сутки. Угу. Вот сутки мы, допустим, если протопили печку, то до следующего дня, до следующего обеда печка у нас тепло выделяет. А площадь дома какая у вас? У вас Ну, 2 этажа, да? У нас 2 этажа, общая площадь где-то 145 квадратных метров. Угу. Так что нормально. На всю площадь хватает? Ну, хватает на всю площадь, только, конечно, нагревается она по-разному. Угу. Вот здесь, естественно, самое тепло. Разница температуры из-за того, что комнаты Ну, большие, в отдалении. они, да, в разных так вот Угу. расположены, Угу. там, да. А так, в принципе, тепло идет вверх, и тепло, в общем-то, бывает и на втором этаже тоже. Угу. Ну, то есть печка, она, в общем-то, я говорю, и красивая, и функциональная. Самое главное, это, конечно, функционал. Мы это все прекрасно понимаем. Вот, ну вот прям даже А я... сколько дров уходит еще, скажите? Ну, вот 2 охапочки, наверное. Угу. 2 охапки. 2 закладки, да? Да, 2 закладки. Даже я человек, который, в общем-то, ну, не умеет обращаться с печкой, то мы очень быстро научились. Угу. Научились ее. Разгорается, растапливается очень быстро. Угу. Прям вот гудит, и уже дрова там подкидываешь, и уже она, все, уже печка пошла. Угу. А закладки большие, маленькие? Вот одна Ну, закладка. наверное, полешек по 5, по 6. Угу. Средние такие закладки. Так, конечно, чтобы полностью набить вот это место, куда они там, я не знаю, как оно называется, куда они там закладываются, мы так в топку, мы, конечно, вот эту топку прям под верх, под самую мы не закладываем. Угу. Ну и правильно. Угу. Нет, мы все-таки стараемся так Все понятно. аккуратно. Боимся еще, волнуемся, чтобы там что-то не навредить. Правильно, я смотрю, ни одной трещинки нету на печке, но микро имею в виду. Ну да, но мы так Все прям, аккуратно. да. Мы соблюдаем все правила, которые нам продиктовал Эрик. Мы Правильно. все делаем в точности с По его печке- указаниями, да. По печке видно, Да, мы что стараемся. пользуетесь. Да, молодцы, молодцы. Ну все, Ну, я еще пару слов о печнике скажу. давайте. Мы, во-первых, очень рады, что познакомились с Эриком, потому что когда еще дом строился, он бревно постепенно, он отстаивался, я в интернете искала печников. И где-то я, наверное, искала их 2 года. И я переписывалась со многими печниками. 2 печников к нам уже приезжали. Как-то не сошлись мы. Один как-то все нам... У одного все было легко и просто, у второго было все намного сложнее. Было до смешного, дело доходило, что даже печник из Белоруссии, помимо стоимости печки, потом он меня спросил, а сколько вы мне заплатите командировочных. Вот. Поэтому я всем советую печника все-таки искать такого, который живет от вас недалеко. И вот так, как Эрик, он живет от нас недалеко, и если нам потребовалась помощь, он очень быстро, оперативно отвечает. Приехал, и все, что нам там нужно было, все помог сделать. И вообще и печку он сложил хорошо и аккуратно. Уложился в сроки. Все, что было обещано, все он сделал. Какие-то советы Эрика, мы к ним прислушивались. Мы прислушались в части, допустим, трубы на 2-м этаже. Да, Эрик посоветовал сделать там задвижку еще одну. И действительно, эта комната, через которую проходит труба, она нагревается быстрее всех за счет трубы. Эрик посоветовал нам точно так же сделать духовку. У нас духовка какая, стальная, наверное. Заводская была стальная, да. Мы сделали. Нет, из нержавейки мы заказывали отдельно, сделали, да. Да. Очень хорошая духовка, очень хорошая духовка. Она и не прогорит, она долго будет служить. Поэтому я всем советую Эрика как печника, и приятный человек, приятный в общении. Спасибо. Поэтому, если кому-то нужна печка, обращайтесь к Эрику. Спасибо.